1xBet – надежный букмекер. Устанавливайте приложение 1xBet на компьютер или мобильный, и большие выигрыши от 1xBet будут всегда доступны. Регистрируйтесь на самом надежном букмекере 1xBet прямо сейчас. Предшествующий матч финала Лиги Европы ЦСКА Лион с участием главного тренера команды Виктора Михайловича Гончаренко и нашего защитника Кирилла Навахина. Сейчас, Константин Петрович Клещев будет нам помогать в работе. Перевод сегодня, потому что клубный канал соперника транслирует в прямом эфире, поэтому им нужен перевод. Bonjour messieurs, dames. Nous commençons la conférence de presse la veille du match CSKA-OL et je voudrais présenter l'entraîneur en chef du CSKA, Viktor Gончаренко, et le joueur du CSKA, Кирилл Навахин. Ну, все вы помните, да, порядок работы. Сначала с игроком, потом с главным тренером, поэтому представляемся, говорим в микрофон и начинаем с вопросов Кириллу. Posez vos questions à Кирилл Навахин, s'il vous plaît. Чемпионат. Павел Пучков, чемпионат. Кирилл, изучали игру соперника, изучали игроков, которые играют на флангах, там достаточно сильные исполнители, может быть, подмечали какие-то слабые стороны у них, которыми можно воспользоваться. Kirill, est-ce que vous avez déjà étudié la composition de l'OL, si vous avez remarqué quelques bons joueurs sur les flancs, et peut-être ces joueurs ont des faiblesses? Ну, у нас сегодня будет еще теоретическое занятие, где Виктор Михайлович нам расскажет слабые и сильные стороны соперника. Aujourd'hui, nous avons une séance d'analyse et Viktor Gончаренко, notre entraîneur, nous expliquera comment sont les faiblesses des joueurs de l'OL. Пожалуйста, да, сейчас микрофон, Павел, Добрый день, Советский спорт, Артем Зебрак. Кирилл, скажите, пожалуйста, вы уже знаете, справа будете играть или слева? Kirill, est-ce que vous allez jouer à gauche ou à droite? Опять же, это все на теоретическом занятии, полный расскажет. Ça serait décidé à la dernière séance d'analyse et c'est l'entraîneur-chef qui nous le dira. Пишите в центре, можно добавить. Kirill, il peut jouer aussi au centre. Пожалуйста, еще. Давайте. По 24, Александр Ильич, в двух матчах предыдущих вы выходили вынуждены на поле во втором тайме вместо травмированных футболистов. Как оцените свой вот настроение в этих матчах, когда по ходу игры приходилось сливаться, и как настроен завтрашнюю игру, или похоже с первых минут назовет? Lors des deux derniers matchs, vous avez été remplaçant. Comment vous appréciez votre jeu? Et pour le match contre l'OL, vous serez titulaire. Comment appréciez-vous votre état, votre forme? Ну, мне трудно оценить, как я выходил на замену. Вот я выхожу и стараюсь помочь команде. Уже другие люди оценят, как вышел. А так, в целом, я думаю, что команда хорошо подготовлена к следующей игре. Будем стараться выиграть. Il est très difficile pour moi de me donner des notes, mais je crois que les autres vont le faire. Mais en ce qui concerne le CSKA, l'équipe est très bien préparée pour le match et il faut qu'on le gagne. Кирилл, в этом сезоне, вот в этой части, Костя Кучаев вынужденно играет в обороне на фланге. Вы на правах более старшего, более опытного футболиста как-то помогаете ему какими-то советами, может быть, подсказываете, или он сам подходит, что-то спрашивает? Cette saison, il y a le jeune Kouchaïev qui joue sur l'aile. Est-ce que vous lui donnez des conseils ou peut-être il vous demande quelque chose lui-même? У нас в защите много опытных игроков, которые могут помочь. En défense, nous avons beaucoup de joueurs expérimentés qui peuvent aider les jeunes. Не развил ты дело. Да, пожалуйста. Один из этих опытных игроков, Сергей Игнашевич, сказал, что ЦСКА хочет как можно дальше пройти в Лиге Европы. Нацелены ли вы выиграть этот турнир? Был ли это, возможно, вашей мечтой какой-то выиграть Еврокубок? И насколько это возможно? Для ЦСКА? Un de ces joueurs expérimentés, Sergei Ignashevich, il a dit que le CSKA voudrait aller le plus loin possible dans ce tournoi. Est-ce que gagner l'Europa League est possible? Et peut-être c'est votre rêve? Конечно же, мы нацелимся как можно дальше пройти. Вот, и будем стараться выкладываться в каждом матче. Ну, конечно, было бы здорово, если мы выиграли Лигу Европы.
Oui, nous avons l'intention d'aller le plus loin possible dans le tournoi. On jouera au maximum et gagner l'Europa League, c'est vraiment... Еще, пожалуйста, вопросы, Кирилл. D'autres questions à Kirill? Понятно. Переходим ко второй части нашей работы. Вопросы Виктору Михайловичу. On passe à la deuxième partie de notre conf. Posez s'il vous plaît vos questions à Viktor Mikhailovich. Нет вопросов. Pas de questions? Si, il y en a. Скажите, пожалуйста, что вы думаете о Лионе и насколько хорошо вы его изучили? Думаю, что достаточно хорошо мы изучили. Мы видели минимум 5 последних матчей Лиона. Это касается внутреннего чемпионата и тех же матчей с Вильярреалом. Nous avons bien étudié l'OL. On a vu les 5 derniers matchs de Lyon, du championnat de France et contre Villarreal. Думаю, что команда достаточно сильна, достаточно хорошо сбалансирована, имеет в своем составе ряд индивидуально сильных игроков. Je crois que l'équipe est très forte, qu'elle est très bien équilibrée et qu'il y a dans son effectif quelques joueurs très forts individuellement. Поэтому думаю, что достаточно интересно будет и завтрашний матч, и матч противостояния в целом. Je crois que le match aller sera intéressant ainsi que le match retour. Пожалуйста. Виктор Михайлович, ЦСКА сейчас проблема с основными защитниками, но после матча с Уралом вы так высказались критично о реализации и в атаке. Скажите, пожалуйста, как оцените игру новой пары нападающих, Евгеньева, Муса в этом сезоне, чего им не хватает, возможно, чтобы развиваться? On parle surtout des problèmes du CSK en ligne de défense, mais après le match contre l'Ural, vous avez dit qu'on a aussi des problèmes en attaque. Comment appréciez-vous le jeu de Vitinho et Moussa et quelles sont les perspectives de ce duo? Думаю, все-таки, если говорить о Мусе, это еще сказывается нехватка игровой практики, которая на протяжении полуторалетия находит. И, наверное, если вот не хватает Мусе, то, соответственно, чуть-чуть связка с не страдает. Но в целом, наиболее правильно, как говорится, организация атакующих действий в целом. То есть не только как нападающие действуют, как и в глубине помогаем, как те же наши крайние защитники участвуют в атакующих действиях. Здесь, конечно, есть нам что улучшать, тем более, если посмотреть все последние матчи, то забивал Загоев, это один забитый мяч, но, правда, очень надежное действие обороны. Si on parle de notre attaque, il est vrai que Moussa, il n'a pas eu suffisamment de pratique et c'est à cause de ça que Vitinho se tient un peu à l'écart. Mais la chose la plus importante, c'est de parler de l'organisation collective des actions en défense. Et là, il y a beaucoup de choses à améliorer. Un autre signe de nos faiblesses en défense, c'est qu'il y a Zagoyev qui marque des buts et non pas nos attaquants. D'autres questions? Виктор Михайлович, вы сказали, что смотрели 5 матчей последних Лиона в чемпионате. Так получилось, что все эти 5 матчей они не выиграли. Нет каких-то опасений, что они сейчас концентрируются именно на Лиге Европы, и то есть это будет для них приоритетной задачей, и это, соответственно, осложнит вам задачу прохода этой команды. Vous avez dit que vous avez vu 5 matchs de Lyon, mais sur ces 5 matchs, Lyon n'a rien gagné. Ne croyez-vous pas que Lyon puisse se concentrer sur l'Europa League et représentera un danger important puisque tous les efforts seront mis sur la Ligue Europa? Для тренера не совсем правильно оценивать команду соперника, выиграли или не выиграли. Так можно и говорить о том, что практически во всех матчах Лион как забивает, так и пропускает. Если проследить там даже больше матчей копнуть, для тренера правильно оценивать, как команда атакует, как команда обороняется, как использует стандартное положение, индивидуальные какие-то сильные качества, а не то, что команда не выиграет. Поэтому не стоит обращать внимание, потому что все мы знаем, ты можешь играть хорошо, но не выигрывать, можешь играть плохо, но при этом выиграть. Надо в целом искать какие-то слабые стороны, но стремиться сильно.
Ce n'est pas à l'entraîneur en chef de faire le bilan des statistiques. L'entraîneur en chef doit prêter plus d'attention à ce que fait l'équipe adverse en attaque et en défense, quelles sont ses faiblesses. Donc, une équipe peut avoir une série de matchs pas très bien réussis, mais elle peut faire le maximum dans un match qu'il joue à ce moment-là. Спасибо. Еще вопросы? Merci. D'autres questions? Виктор Николаевич, понятно, что вы предпочли, чтобы все игроки были здоровы, тем не менее, вот линия обороны в том сочетании. Я предпочитаю всегда думать о том, что те игроки, которые у меня под рукой, готовы к завтрашней игре, они сожалеют тех, которых вылетели. Il y a des joueurs. Est-ce qu'il y a des joueurs dont l'absence vous regrettez? Non, je ne pense jamais à ceux qui sont absents. Je préfère penser à comment jouer le mieux avec ceux qui sont à ma disposition. С травмами, дисквалификациями мы поделать ничего не можем. Laissés ou suspendus, on ne peut rien faire. Говорите, я слушаю. Это все должно начать. И тем не менее. Как оцените игру вот Кучаева слева в защите, Бербун, который в оборону опустился, насколько вот будет в нынешнем сочетании линии защиты готова к, кажется, мощной атаке Леона, там Диас, Депай и так далее. Avec Kouchaïev à gauche en défense et Vernblanc qui revient dans le centre de la défense, comment est-ce qu'ils vont agir contre les attaquants de Lyon, dont Depay? Если вы говорите о том, что у нас есть какие-то кадровые трудности, то могу ответить то, что у нас достаточно много игроков могут играть на разных позициях. Вот, в частности, Кучаев, Бербун тоже на бабке, поэтому если у нас завтра нет Васи Березутского, Мирона Фернандес и Васенко, поэтому нам какие-то другие сочетания искать, и, ну, к счастью, мы они есть. Поэтому нам важно найти баланс у себя, а потом можно думать, как Дубай, как Трауре, как Диас действуют в атаке. Quand nous éprouvons beaucoup de difficultés, nous pensons aux différentes combinaisons sur le terrain. Heureusement, nous avons beaucoup de joueurs qui peuvent jouer sur de diverses positions, donc Kouchaïev, Vernblanc et Navakin. Et ils peuvent très bien remplacer ceux qui sont blessés, Vassili Berezutski ou Fernandez. Il faut penser d'abord à ce que le jeu soit bien équilibré et balancé, et après on pense à comment ne pas permettre aux attaquants de l'adversaire jouer et faire leur mieux. D'autres questions? Поле стадиона готово к 2 матчам подряд, в каком оно состоянии и насколько это важно для вас? То есть понятно, что у Леона быстрые игроки, поэтому, возможно, им будет сложнее на таком поле играть. Comment appréciez-vous l'état du terrain? Est-ce qu'il est bon? Je pose cette question parce que Lyon a des attaquants très rapides. Думаю, что на такой стадии уже участвуют те команды, которые умеют и любят атаковать в позиционном нападении. Это касается нас и Леона, и любой другой команды, которая участвует в Лиге Европы или в Лиге Чемпионов. Поэтому очень важно, чтобы поле по качеству не стало хуже по сравнению с матчем с Уралом и Цервиной Звездой. Не знаю, пока мы не выходили на него, но надеюсь, что так и есть. Non, le terrain est en bon état et il n'a pas changé ni après le match contre Crvena Zvezda, les poils rouges, ni après le match contre l'Ural. Donc on est tous dans les mêmes conditions. Вячеслав Юрьевич, Спорт.ФМ. С учетом того, что в 2 последних матчах в Москве потеряли 2 игроков, во многом, наверное, из-за холода, завтра будут как-то игроки, может быть, чуть по-другому готовиться к матчу, с учетом того, что тоже минусовая температура и тоже повышается риск получения травмы. Lors des 2 derniers matchs, le CSK a perdu 2 joueurs, peut-être à cause du froid. Demain, il sera froid aussi. Est-ce qu'il y a quelques changements dans la préparation de l'équipe compte tenu du temps de Moscou? Я думаю, что любая травма – это комплекс причин, а не отдельно какая-то взятая. Удар, мороз, накопившаяся усталость – это все в целом, наверное, играет роль при получении травмы. Мы реагируем на мороз, на самом деле это путем сокращения разминки. И завтра, если будет очень холодно, то мы, конечно, трус. Я не думаю, что мороз какое-то влияние.
Chaque blessure est due à tout un complexe de raisons. Ça peut être le foie, la fatigue ou une attaque du joueur adverse. Compte tenu du foie, nous allons diminuer la durée de l'échauffement demain, et donc je crois que c'est la seule chose qu'on va changer. Еще вопросы? Если нет, спасибо. Напоминаю, что у нас тренировка